السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल हम जिस इस्लामी महीने से गुजर रहे हैं इस महीने का नाम Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. В настоящее время мы вступили в священный месяц Мухаррам. И этот месяц является первым месяцем мусульманского года. Обычно, когда наступает первый день Нового года, мы поздравляем друг друга, и этот год начался в прошлый четверг. А когда в пятницу я вышел из дому, чтобы поехать в мечеть на джума-намаз, один человек поздравил меня, и я подумал про себя, в чем это он меня поздравил, с чем это он меня поздравил. Потому что в тот же самый день были взрывы в Ираке и нападения на шиитов, в результате чего десятки людей стали мучениками. Да, обычно, когда мы начинаем поздравлять друг друга с началом Нового года, но когда начинается Новый год по лунному календарю, тогда большинство благородных мусульман начинают испытывать беспокойство и страх. Почему это происходит? Потому что, как я уже сказал, говорит Хузур, все они знают, что несмотря на то, что в это время мусульманские правительства и государства призывают людей к сохранению мира, и богословы различных общин тоже делают заявления о сохранении мира, но несмотря на все это, где-то начинаются смуты между шиитами и суннитами, а где-то злобные элементы из других общин совершают нападения на места сбора шиитов, имам Барга, с целью проявления своих чувств по поводу событий в Кербеле. Эти совершающие нападения люди являются игрушками в руках тех людей, которые используют их в своих корыстных интересах. И в результате этих нападений умирают десятки невинных людей.
У совершающих эти нападения людей нет никаких религиозных целей, и между ними нет никаких расхождений в религии. Цели этих нападений исключительно политические, и они совершаются с целью ослабить государство. Обычно самым опасным днем является день 10-го Мухаррама, которым в восточных странах является сегодняшний день, а в западных странах завтрашний. В этот день иногда происходят большие беспорядки и творится большое зло. Более того, как я уже сказал, говорит Хузур, уже 1-го Мухаррама было совершено нападение на шиитов в Ираке. А что касается Пакистана, то такого рода нападения были в Равалпинди, Карачи, Куэйте, Савати. В газетах появились сообщения, что вчера там произошли взрывы, и в результате погибло много невинных душ. Нападения на шиитов были проведены вчера и позавчера, и в результате чего смерть унесла 23 души. А там, где шииты имеют возможность, они стараются отомстить. Состояние мусульманской уммы стало настолько плохим, что вызывает только сожаление. Между мусульманами и мусульманскими государствами существуют такие религиозные разногласия, из-за которых разрыв между ними увеличивается. Есть такие страны, в которых у власти находятся представители меньшинства, а большинство проявляет свое недовольство, которое доходит до использования взрывчатых веществ. Доходит до того, что находящиеся у власти меньшинства ради подавления мятежей большинства убивают невинные души. Они без малейших колебаний бомбят целые кварталы и расстреливают тысячи мужчин и женщин, являющихся гражданами их страны. Это то, что в наши дни происходит в Сирии. Это развязывает руки противникам ислама и позволяет им делать то, что им вздумается. Израиль атакует Палестину по причине того, что между мусульманами существуют разногласия, и из-за того, что между ними нет единства. Нет ни одной мусульманской страны, в которой не были бы попраны все нравственные традиции и не творились бы несправедливости и притеснения. В результате всего этого, так или иначе, как мы видим, творится несправедливость мусульман по отношению друг к другу, и в то же время немусульманские страны тоже затрудняют жизнь мусульманских стран. О, если бы мусульмане уразумели и стали едины. Они должны извлечь уроки из жизни своих предков и понять, чему нас учит история. Когда обладающие большой силой византийцы хотели напасть на мусульман и извлечь пользу из расхождений между Хазратом Али и Хазратом Муавия, Хазрат Муавия отправил византийскому императору сообщение о том,
чтобы он не нападал на мусульман, пытаясь извлечь пользу из их разногласий, и написал в нем, что если ты нападешь на Али, то я буду самым первым, кто начнет воевать против тебя. Вот такой была реакция тех сподвижников, с которыми мы себя связываем. А сейчас некоторые мусульмане, действуя вместе с противниками ислама, составляют планы против мусульманских стран, и при этом они называют себя мусульманами. Но при этом есть то общее, что объединяет всех так называемых мусульманских богословов и тех людей, которые распространяют зло. Это составление планов по противодействию общине Мессии Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и попытки изгнать из числа мусульман тех мусульман Ахмади, которые всем сердцем и душой убежденно веруют в пречистую калиму «Ля иляха илля Мухаммад Расулуллах». Они совсем не боятся того, что тот святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, чью калиму они произносят и утверждают, что готовы ради него отдать свою жизнь, совершенно не размышляют над его словами, которые он сказал одному своему сподвижнику, убившему одного человека, который произнес калиму, и который является законом для всех мусульман. Разве ты раскрыл его сердце и видел, что он произнес калиму не из глубины своего сердца, а из страха? О, если бы эти люди уразумели и вышли из своей башни из слоновой кости, так называемого знания, и вместо того, чтобы вводить людей в заблуждение, сообщили им о том, что является истинной справедливостью, и, объединившись с борцом Аллаха, то есть Хазратом обетованным Мессией имам Махди, алейхиссалам, покончили со всеми расхождениями среди мусульманских общин и их несправедливостями по отношению друг к другу, и покончили с мыслями о религиозных войнах, и, взяв прекрасное учение ислама, распространяли его в соответствии с тем, как учил Мессия времени, алейхиссалам, и ослабили этим силы врагов ислама и привели его под духовное знамя святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Сегодня, говорит Хузур, я начал говорить о месяце Мухаррам, и сейчас я прочитаю вам несколько цитат из писаний Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, чтобы это услышали сотни тысяч мусульман Ахмади, особенно новообращенные и те молодые люди, которые не знают, как Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, понимал проявление почтения к благородным людям и какой высокий статус имеют сподвижники святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, как он уничтожал расхождение между суннитами и шиитами, и как он, согласно повелению Всевышнего Аллаха, научил всех мусульман, живущих на земле, тому, как стать единой уммой. Я также хочу, говорит Хузур, чтобы те мусульмане не Ахмади, которые слушают мои проповеди, узнали, что в наше время является истинным смыслом учения. Они милосердны между собой и поразмышляли над тем, до каких пор они будут стенать и плакать о слабости мусульман и по этой причине проводить митинги и акции протестов или, служа исламу так, как они это понимают, совершать теракты и при этом называть себя выполняющими свои обязанности и служение исламу. И о том, до каких пор они будут продолжать давать повод противникам ислама нападать на ислам из-за своих бессмысленных и бесполезных действий.
будь это беспорядки и волнения, происходящие в мусульманских странах из-за проявления несправедливости друг к другу, или беспорядки и волнения, происходящие по причине несправедливости немусульманских стран. Решение всех этих проблем, установление мира и восстановление утраченного достоинства мусульман находится в том, чтобы все они пришли к тому посланнику, воздвигнутому Всевышним Аллахом, который является искренне самозабвенно любящим святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и который был назначен для продолжения миссии святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, по распространению его благовестия. Как я уже сказал, говорит Хузур, сейчас я прочитаю вам несколько цитат из писаний Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, которые проливают свет на статус подвижников святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И если в настоящее время мусульмане хотят доказать свое единство, проявить свое достоинство и хотят защитить ислам от нападений немусульман и, передав им благую весть ислама, собрать их под знаменем святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, когда они должны устранить различия между суннитами и шиитами и покончить с разногласиями между различными общинами и действовать согласно тому учению, которое принес святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, во времена которого была только одна единая мусульманская умма, в которой каждый из подвижников был образцом жертвенности, в котором каждый из подвижников был образцом жертвенности, примером добра и богобоязненности, и той звездой, от которой можно было получить свет. В глазах святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, некоторые сподвижники имели более высокий статус, чем все другие сподвижники. Например, Хазрат Абу Бакр, радзияллаху анху, занимает среди сподвижников самый высокий статус, который не дан никому другому. Высокий статус занимает также Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Имам Хусейн и Хазрат Хасан, радзияллаху анхум. Каждый из них имеет свой статус. Так что необходимо относиться ко всем сподвижникам в соответствии с занимаемым им статусом. И если это будет сделано, то будет покончено со всеми смутами среди мусульман. Для того, чтобы покончить со всеми этими разногласиями, Всевышним Аллахом был воздвигнут среди ахирин, мусульман последних времен, Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, который сообщил нам о статусе каждого сподвижника и близких родственников святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и тем самым восстановил честь всех этих людей. В одной из своих книг «Секрет халифата», написанный на арабском языке, он сказал: «Мне дано знание о том, что Хазрат Абу Бакр, радзияллаху анху, занимает высочайший статус среди всех сподвижников, и он, несомненно, был первым халифом, и о нем ниспосланы аяты о халифате». Есть еще одна цитата из этой книги. «Клянусь Богом, что он, Хазрат Абу Бакр, радзияллаху анху, был вторым Адамом ислама и первым отражением наилучшего из творений. И хотя он и не был пророком, но он обладал силой пророков и посланников». Затем Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, написал в своей книге «Секрет халифата» следующее. Всевышний Аллах знал, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, радзияллаху анху, был самым храбрым, самым богобоязненным, самым любимым посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, победоносным полководцем, растворившийся в любви к вождю Вселенной, саллаллаху алейхи вассалям. И он с самого начала был его близким другом, сострадающим ему и помогающим ему во всех делах. Поэтому, когда для святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, было трудное время, Всевышний Аллах дал ему успокоение посредством него, то есть посредством Абу Бакра, радзияллаху анху, которому был дан титул Сиддик, правдивейший. Он был близок к пророку всех двух миров, саллаллаху алейхи вассалям, и Всевышний Аллах даровал ему одеяние одного из двух
и он причислил его к числу своих избранных слуг. В своей книге «Мальфузат» Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям сказал: во время святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, первый халиф, который был великим вождем торговцев, оказал ему беспримерную помощь, и ему был дарован статус сиддик, и он был его первым другом и первым халифом. Написано, что когда он возвращался с торговым караваном в Мекку, он встретился с одним человеком и спросил его о новостях в Мекке. Он сказал: нет никаких новостей, кроме того, что твой друг претендует на пророчество. Хазрат Абу Бакр Сиддик разияллаху анху сразу же сказал: если он претендует на это, то он правдив в этом. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям написал: Хазрат Абу Бакр Сиддик разияллаху анху отдал все свое имущество на пути Всевышнего Бога и одел на себя одеяние бедности. Что дал ему Всевышний Аллах за это? Он сделал его правителем всей Аравии, и посредством него он оживил ислам, и он снова покорил сердца арабов-отступников, и он даровал ему то, что никто не мог даже представить себе. Обетованный Мессия алейхиссалям написал о Хазрате Умаре разияллаху анху: знаете ли вы то, каким великим статусом обладал Хазрат Умар среди сподвижников? Знаете, какое высокое место занимал среди сподвижников Хазрат Умар? Оно было настолько высоким, что иногда некоторые аяты священного Корана были ниспосланы согласно его мнению. О нем есть хадис, в котором говорится, что сатана убегает от тени Умара. И есть еще один хадис, в котором святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что если бы после меня был бы какой-то пророк, то это был бы Умар. А в третьем хадисе говорится, что в прежних народах были мухаддисы, толкователи повествований, а в моей умме, есть ли и может кто-то быть толкователем хадисов, то это Умар. В другом месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям написал: Умару, да будет довольным Аллах, тоже не спасали с откровения, но он не считал себя чем-то значимым, и он не хотел стать соучастником в том истинном имамате, который Небесный Бог установил на земле. Хузур поясняет, то есть из-за тех откровений, которые он получал, ему был дан тот высокий статус, который был дарован святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Более того, он считал себя самым смиренным его слугой. Поэтому милость Бога сделала его наместником истинного имама. Хузур поясняет, то есть он одел его в одеяние халифа. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям в своей книге «Довод Аллаха» говорит: рядом со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям, похоронены такие два человека, которые были праведными, чистыми, приближенными к Аллаху и очищенными им. И Бог сделал их при жизни и после смерти друзьями посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Хузур поясняет, то есть после смерти они, Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар разияллаху анхум, были похоронены рядом со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Так что это была та дружба, которая сохранилась до конца жизни. Редко можно встретить такую дружбу. Пусть будет благословенным для них то, что они прожили свою жизнь вместе с ним, были назначены его преемником в его городе, были похоронены рядом с ними, были приближены к краю его могилы. Будут воздвигнуты и вместе с ним в день воскресения. Есть еще одна цитата из книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалям, из книги «Секрет халифата», в которой говорится: «Мой владыка сообщил мне, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, Умар, Фарук, Усман, да будет доволен ими Аллах, были праведными верующими людьми, и они были из тех людей, которых избрал Всевышний Аллах, и Он оказал им свою особую милость. Клянусь Богом, что Он сделал Абу Бакра, Умара, Усмана, обладателя двух светов, дверьми в ислам и полководцами Божьего войска». Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям сказал о Хазрате Али разияллаху анху:
Он был богобоязненным, чистым и очищенным Богом, и из тех людей, которые любимы Всевышним Богом. И он был из благородной семьи, и одним из вождей мира. Он был львом всемогущего Аллаха, он был храбрецом Всевышнего Бога. Он был очень честным и чистосердечным человеком. Он был тем уникальным храбрецом, который не покидает поле боя, даже если против него выступает целая армия врагов. Он прожил свою жизнь в бедности и достиг высочайшего статуса богобоязненности. Он был самым первым в пожертвованиях и состраданиях к людям и заботящимся о сиротах, бедняках и соседях. Он проявил большую храбрость в различных битвах. Он проявил чудеса в той битве, в которой люди воюют с помощью мечей и копий, и в то же время он был очень красноречивым, и его речь находила отклик в сердцах людей. Хузур поясняет, то есть его выступления были настолько красноречивы, что среди людей не было подобного ему. Его слова проникали в самое сердце людей. Посредством своих речей он очищал сердца людей от ржавчины и освещал их светом убедительных доводов. Он обладал хорошими манерами, и тот, кто обладал в чем-то преимуществом перед другими, повиновался ему и относился к нему с глубочайшим уважением и почтением. Все его качества были совершенными, и его пути красноречия были совершенными, и тот, кто отверг его совершенство в этом, словно вступал на путь непристойности. Он пробуждал чувство сострадания к слабым и беспомощным, и он приказал кормить каждого нуждающегося и довольствующегося малым, не просящего помощи, и того, кто настойчиво просит ее. Он был одним из приближенных к Аллаху людей. Он был опережающим других в утолении жажды молоком знаний с чаши Фуркана, развлечения, то есть священного Корана. И он достиг удивительного понимания тонкостей священного Корана. Хузур поясняет, знание священного Корана является духовным молоком, и он извлекал из него глубокий смысл и понимание сути вещей. फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत जब हुई है मक्के से मदीने की तरफ, उस वक्त का वाक़या बयान करते हुए हज़रत अली के बारे में Затем, говоря о том, какую роль сыграл Хазрат Али в переселении святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, из Мекки в Медину, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам пишет: в то время один очень близкий к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, человек, сущностью которого была любовь к нему и вера в него, будучи готовым пожертвовать ради него своей жизнью, по указанию святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, лег на его кровать, накрыв свое лицо, чтобы враги святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не стали предпринимать никаких действий до тех пор, пока святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не покинул Мекку. Его враги все это время оставались рядом с его домом, считая, что он находился в доме. Далее в своем стихотворении на фарси Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам пишет: никто не готов просто так пожертвовать своей жизнью и согласиться на то, чтобы ему отрубили голову. Только сильная любовь может заставить согласиться на это с желанием и искренностью. Затем, рассказывая о своем сходстве с Хазратом Али и Хазратом Хусейном, разъяллаху анхум, обетованный Мессия алейхиссалам говорит: я имею очень тонкую и чистую связь с Хазратом Али и с Хусейном, и этот секрет не знает никто, кроме владыки двух востоков и двух западов. И я очень люблю Хазрата Али и двух его сыновей, разъяллаху анхум, и я испытываю враждебность тому, кто испытывает к ним враждебность.
Затем Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит о статусе Хазрата Хасана и Хазрата Хусейна, разилаллаху анхум, каждый из которых сделал свое дело и занимал свое положение. Он написал: по-моему, Хазрат Хасан сделал очень хорошее дело, отстранившись от халифата, потому что уже пролилась кровь тысяч людей, и он не хотел дальнейшего кровопролития, поэтому он согласился на получение пособия у Муавии. И поскольку этот поступок Хазрата Хасана, разилаллаху анху, наносит удар вероучению шиитов, поэтому они недовольны Хазратом имамом Хасаном, разилаллаху анху. Хузур поясняет, когда шииты преувеличивают в своих рассказах о потомках Хазрата Али, то в отношении Хазрата Хасана они не делают того, что они делают в отношении Хазрата Хусейна. Поэтому Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что они не очень довольны им. Далее он пишет: в то время, когда мы одинаково восхваляем их обоих, и Хасана и Хусейна, у каждого человека разные силы и способности. Хазрат имам Хусейн, разилаллаху анху, не любил, чтобы мусульмане воевали и проливали кровь друг друга. И он не хотел, чтобы это продолжалось, и стремился к сохранению мира, в то время как Хазрат Хусейн не хотел давать обет верности порочному и грешному, то есть Язиду, потому что из-за этого в веру проникает порча. То есть намерения их обоих были добрыми. Хадис: воистину истинная суть дела определяется намерением. Другое дело это то, что под руководством Язида ислам тоже развивался. Это являлось милостью Всевышнего Бога. Если ему было угодно, то ислам развивается даже под руководством фасыка, порочного. Сын Язида был добрым человеком. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам в другом месте написал: навсегда надо запомнить, что пророки и мир им, а также правдивые искренние слуги Всевышнего Бога приходят в этот мир в качестве примера для людей. И тот человек, который не старается действовать согласно их примеру, но бывает готов поклоняться им и считает их удовлетворяющими его нужды, Хузур поясняет, то есть он занимается преувеличением и не берет их в качестве примера для себя, а начинает поклоняться им и считать их удовлетворяющими его нужды, такой человек никогда не заслуживает уважения в глазах Бога. Более того, после своей смерти он увидит, что тот имам, которому он поклонялся, недоволен им. А те люди, которые преувеличивают положение степени Хазрата Али и Хазрата имама Хусейна, да будет доволен ими Аллах, настолько, что словно поклоняются им, не являются истинными последователями имама Хусейна, и имам Хусейн тоже не может быть доволен ими. Пророки, мир им, всегда приходят для того, чтобы стать примером, которому последуют люди. И факт заключается в том, что без повиновения и следования примеру невозможно ничего достичь. То есть самое главное — это действие в соответствии с примером добрых людей, особенно пророков. Затем Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам написал: «Мне сообщили, что некоторые незнающие люди, которые связывают себя с моей общиной, произносят в адрес имама Хусейна следующие слова: наузу билля. Хусейн не дал обет верности халифу времени, то есть Язиду, в то время как истина была на стороне Язида. Ла'наталлаху аля казибин. Да будут прокляты приносящие ложь. Я надеюсь, что ни один правдивый член моей общины не мог произнести эти слова, но тем не менее я сообщаю своей общине, что наша вера состоит в том, что Язид был человеком с нечистой душой, и он был червем этого мира и очень несправедливым, и в нем не было тех признаков верующего, о которых говорится в Священном Коране и хадисах. Быть верующим непросто. Всевышний Аллах говорит о верующем в Священном Коране. Кочевые арабы говорят: мы уверовали. Скажи, не уверовали вы, но говорите: мы приняли ислам. Сура Аль-Худжрат, аят 15. Истинными верующими являются те люди, о вере которых свидетельствуют их дела, те, на сердцах которых начертана вера, которые отдают предпочтение Богу и угождению Ему перед всем остальным,
И они избирают ради Бога узкие и тернистые пути и растворяются в любви к Нему. И они сторонятся любой вещи, которая, подобно идолу, встает между ними и Богом, будь это их нравственное состояние, или их дурные дела, или их пренебрежение своими обязанностями по отношению к Аллаху и к людям, или их лень. Но злосчастному Язиду все это было недоступно, потому что его ослепила любовь к этому миру, в то время как имам Хусейн был чистым и очищенным Богом человеком, и вне всякого сомнения он является одним из тех избранных Богом людей, которые Всевышний Аллах очищает своими руками и создает в них любовь к себе. И нет никакого сомнения в том, что имам Хусейн является одним из вождей рая, и малейшее проявление злобы или ненависти по отношению к нему становится причиной лишения веры. Богобоязненность, любовь к Богу, терпение и стойкость, отрешенность от этого мира и поклонение Богу этого имама является для нас примером, и мы следуем тому наставлению, которое было даровано этому чистому и невинному человеку. Да будет погублено то сердце, которое испытывает к нему вражду, и да преуспеет то сердце, которое на деле проявляет любовь к нему. Он являлся отражением веры, нравственности, храбрости, богобоязненности, стойкости и любви к Богу, подобно тому, как красивый человек отражается в чистом зеркале. Такие люди скрыты от глаз этого мира, и никто не может оценить их по достоинству, кроме тех, кто является одним из них. Мирской глаз не может узнать их, потому что они очень далеки от этого мира. И причиной мученической смерти имама Хусейна явилось то, что его не узнали. В мире не было ни одного чистого и избранного Богом человека, которого не любили бы так же сильно, как имама Хусейна. То есть унижение имама Хусейна является большим несчастьем для совершающего это человека. И это приводит его к неверию. Если какой-то человек будет оскорблять имама Хусейна или какого-то другого благородного избранного человека из чистых имамов, или же он выскажет в их адрес какие-то слова неуважения, то это погубит его веру. Потому что Всевышний Аллах становится врагом тому, кто становится врагом избранных и любимых им людей. Если человек злословит меня или проклинает меня, то я считаю, что злословие и издевательство в адрес избранных Богом людей является грехом. В этом случае не следует обращать внимание на невежественного врага, и молитва за него будет самым лучшим ответом. Потому что если бы они знали, что я от Всевышнего Бога, то они никогда бы не злословили обо мне. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: для любимых Богом и принятых им людей самыми подходящими являются слова «духовное родство». Хузур поясняет, слова потомки Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, используются в молитве Дуруд Шариф. Духовные потомки получают от своего духовного деда то духовное наследство, которого не может лишить рука ни одного незаконно захватывающего. И они становятся наследниками тех духовных садов, которых никто не может незаконно лишить их. Так что низкие мысли появились у некоторых мусульманских общин тогда, когда их душа умерла, и она ничего не получила в наследство от духовного родства. Поэтому разум людей, лишенных наследства духовного богатства, перестал понимать тонкие вещи, их сердца стали грязными, близорукими, ни у одного истинно верующего
нет никакого сомнения в том, что Хазрат имам Хасан и имам Хусейн разъяллаху анхум были избранными Богом людьми, обладающими совершенством и чистотой, и они были вождями наставления. Они оба в двух смыслах, духовном и физическом, из семьи святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Так что обладающие пониманием и истинным знанием люди веруют, что если бы Хазрат имам Хусейн и имам Хусейн разъяллаху анхума даже не имели физического родства со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям, из-за того, что на небе они были признаны духовно связанными с ним, они, несомненно, были бы наследниками его духовного богатства. Если умирающие тела имеют связи, то разве души не могут быть связаны? Более того, достоверным хадисом и даже священным Кораном подтверждается, что души имеют связи, и между ними бывает и дружба, и вражда. Теперь любой разумный человек может понять, чем можно гордиться, быть вечным духовным наследником святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, или быть его физическим наследником, не обладая богобоязненностью, чистотой и верой. Поэтому по этой причине пусть никто не думает, что этим мы проявляем неуважение членам Ахли-Байт, семьи пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Более того, конечной целью написанного нами является то, что для имама Хасана и имама Хусейна, разъяллаху анхума, недостаточно одного физического родства со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям, без духовной связи с ним. Истинную связь с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, имеют только те его родственники, которые духовно принадлежат к его семье. Истинное знание, глубокое понимание сути вещей и духовный свет пророков являются их потомками, рождающиеся от их пречистых сущностей. А те люди, которые благодаря их знанию и свету получают новую жизнь и рождаются заново, это те люди, которые называются духовными потомками Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Так что каждый мусульманин Ахмади и вообще каждый мусульманин, действующий согласно истинному учению святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и обретающий его свет, будет причислен к числу духовных потомков Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Это и есть тот истинный путь, следовать по которому необходимо каждому мусульманину, чтобы, понимая статус каждого святого человека, оказывать ему должное уважение и покончить с внутренними ссорами и кровопролитием. Не исключено, что кровопролитие и смуты среди мусульман и то, что мусульмане убивают мусульман, является результатом действий противников ислама, которые тратят деньги для разобщения мусульман и организации между ними смуты. Теперь посмотрите на то, что нападение на шиитские мечети совершают те организации, которые государство уже объявило террористическими. И сейчас приходит сообщение о том, что среди террористов, которые действуют в составе этих террористических организаций, есть даже не мусульмане, которые пришли из-за рубежа для того, чтобы устраивать смуты. Пусть Всевышний Аллах окажет милость этой умме и даст ей возможность стать единой. Теперь, говорит Хузур, я хочу обратиться к мусульманам Ахмади и сказать, что когда одна мусульманская организация нападает на другую мусульманскую организацию, та старается отомстить ей. Но вас, давших обет верности имаму времени, несмотря на то, что против вас творятся несправедливости и притеснения всеми мусульманскими общинами, никогда у вас не должно появляться даже мысли о мести. Да, всякий раз, когда против нас совершается несправедливость и притеснение, мы должны увеличиваться
доброте и богобоязненности и посредством молитв укреплять свою связь со Всевышним Аллахом больше прежнего. Тот пример жертвенности, который показал нам имам Хусейн, радзияллаху анху, является для нас руководством. Хазрат обетованный реформатор, радзияллаху анху, наставляя свою общину, сказал об этом в одном из своих стихотворений. Они делают нас Хусейном, а сами становятся язидами. О, насколько это выгодная сделка! Пусть враг стреляет. Так что Хазрат имам Хусейн, радзияллаху анху, о котором обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что он является одним из вождей рая, научив нас терпению и стойкости, указал нам пути обретения рая. В эти дни, то есть в месяц Мухаррам, каждый мусульманин Ахмади с одной стороны должен молиться, прося у Всевышнего Аллаха терпения и стойкости, а с другой стороны он должен чаще читать молитву «Робби кулин шаин хадимука, Робби фахфазни вансурни вархамни». «О Владыка мой, всякая вещь является Твоим слугой, о Владыка мой, защити меня, помоги мне и будь милосерден ко мне». Раньше я тоже говорил, что также очень важно для защиты от зла врага следующая молитва «Аллахумма инни наджалюка ва нухурихим ва наузубика мин шурурихим». «О Аллах, поистине мы полагаемся на Тебя в сердцах их и ищем Твоего убежища от их зла». Я уже неоднократно говорил и напоминал об этом в прошлую пятницу, что необходимо уделять также особое внимание чтению молитвы Дуруд Шариф. Пусть Всевышний Аллах защитит каждого мусульманина Ахмади, и Он окажет нам свою особую помощь и свою милость, и защитит нас от всякого зла врага, и обратит против них самих все их замыслы против общины. Мы должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах причислил нас к духовным потомкам святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Как сказал обетованный Мессия алейхиссалам, истинный смысл статуса принадлежности к числу потомков святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, заключается в том, чтобы быть его духовным потомком. А если при этом существует также и физическое родство с ним, то это является дополнительной милостью Бога. Но если физический потомок не старается обрести статус духовного потомка, то он никогда не получит те благословения, которые Аллах обещал даровать тем, кто духовно связан с личностью святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Так что нам необходимо анализировать свое духовное состояние, и когда мы читаем молитву Дуруд Шариф, мы должны размышлять над тем, до какой степени мы стараемся действовать в соответствии с тем учением, которое принес нам святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и о том, до какой степени мы подчинили себя власти священного Корана после того, как мы принесли обет верности имаму времени. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы напоминание о высоком статусе святых людей, притеснение нас противниками Ахмадията и несправедливость правительств стали средством еще большего приближения нас к Богу. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы наши пожертвования стали причиной вхождения в Ахмадият людей с доброй природой и того, чтобы мы смогли увидеть новые победы Ахмадията, истинного ислама. Как я уже говорил, говорит Хузур, относительно того, что Израиль делает с палестинцами, то я уже говорил о том, что нужно молиться как можно больше, чтобы Всевышний Аллах защитил все невинные души. В новостях сообщается, что Израиль объявляет о том, что они не могут жить в состоянии страха, и поэтому они нападают на Палестину. Они сами первыми напали на них, а когда им ответили, то они говорят, что их заставляют жить в состоянии страха. Это та удивительная логика, которой они следуют. И все это происходит только по той причине, что среди мусульман нет единства. Пусть Всевышний Аллах окажет свою особую милость невинным палестинцам и защитит их от всякого зла.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر